Старый, устал и лошадок распряг. Эй, живой кто-нибудь, выходи, помоги! Никого, только тень промелькнула в сенях. Ты, стервятник, спустился и сутил крылья. В дом заходишь, как все равно в копорке, а народишка... На углу идти перекушенный. Не затеялся мутный и чудной разговор. Кто-то песню орал, кто-то гитару терзал. А припадочный малый придурок и вор мне тайком из-под скарки ртинож показал. Но кто ответил мне, что за дух? Почему во тьме, как барак чумной, свет лопа погас, воздух трудится? А лежит здесь у нас разучилась. Двери настежь у нас, душа заперта. Кто хозяином тут? Напоил бы вином. Я в ответ мне. Или ты был долго в пути? Ты людей забыл. Мы всегда тут живем. Траву кушали, век нащали. С кислыми душами опрощали. А еще вином много тешились, разоряли дом, дрались, вешались. Я коней заморил, от волков ускакал. Покажите мне край, где светло от лампад. Покажите мне место, какое искал, где поимки стол, где полный пока. В таких домах не слыхали мы. Долго жить в больных привыкаем. Испокону мы вслед до шепоти, под иконы. Черный. Из мрада, где косы висят глаза. Я башкой чертя гнал за брусью. Куда кони несли и глядели глаза. И где люди живут, и как люди живут. Сколько дней, сколько сколько. Да, педалы меня не дают. Очень черный. Скатерть.